Всем привет, ребята, меня зовут Минибот 10, и сегодня мы играем игру под названием Solo Night. И как помните, у меня ролики не выходили 10 дней. Или 11. Или 12. Не помню. Простите за это, я болел, и очень много контрольных работ был в школе. И я учил, короче говоря. И мы продолжаем играть, и я чуть-чуть играл. Да, чуть-чуть. И мы играем, как всегда, игру. Я открыл новую карту и посмотрим, что будет там. Да, я прокачал персонажа до какого уровня? 5 уровня. И у нее появился один дополнительный хп, один дополнительную броню, 20 энергии появился новый, скорость времени восстановления навыка и навык. Улучшил навык. И вот это навык не разблокировалось, но у меня денег нет. Я не хочу. Я понял, что и вот это какой-то билет, который можно играть с закрытыми персонажами. И я хочу сегодня играть. Давай рандом. Давай на вот это алтарь сидит. Ладно. Погнали. Это мага. И у нее книга есть, которая стреляет в каком-то магии. И ее ульта это молния, как понял. Да, молния. Курьер 50. Ладно. Что ты дашь мне? В начале базука? Вот это сюрприз удалит. О, ветер. Ох ты. Вау, спасибо за ресурсики. Получить. Я открыл ферму. Чуть-чуть играл в ферму. И здесь накопилось очень много разности. Ого, так много. Новый зверек. Давай зашерим что-то. У меня много вещей еще. Вот такой самоцветный цвет самоцветки. Зашерим и польем водочку. Давай польем базуку. Шутка. Короче говоря, имбовое оружие. Я вот это открыл, карта алхимика, и здесь есть портал. Я не знаю здесь, что происходит, и мы погнали туда. 500 монет стоит? Ну, да, неожиданно. А у меня нет монет. Воспитание цвета образовался есть в окту внешне тебе применение в прошлое в самые разграния битвы, которые у тебя уже добываете битвы получения врагов. Я понял, что происходит здесь. Вот это, короче говоря, вот это алтарь, это сердце света, который свет. А мы свет, который защищаем, это алтарь, чтобы свет на мир не наступил тьму. А это тьма, который хочет уничтожить свет, чтобы захватить весь мир. Понятно. Телепортация. Ладно, как без нее. Логично. О, залагала игра, как всегда. Подождем. Появился. Ого. Как? Ну что, это тот самый боёв. Выходи, я и первого пошел. Ого. Началась так быстро битва? Нападение, ребят, нападение. Погнали. Докажем наши силы. Покажем наши силы. У меня 43 хп. О май гад, так много. Неожиданно. У меня 25. Ого, у меня сколько энергии. Я думаю, здесь мы не посмотрим что-то. Молния. Мы прошли этот уровень. Это кто? Я же вещи противник удалось установить на надали. Ребят, босс. Он заминированный босс. Я думаю, он хочет уничтожить нашу статую. Давай, бейте, ребят, бейте, бомберфлёфочки. Бей, магию, давай. Почему не умирает? Неизвестно. Осторожно, мне кажется, что гигантский вот-вот разница. Вау, он создал щит. Так круто. Он создал щит. Я бегу. Он
силы наши все уничтожился. Весь наш технологии уничтожился. И что? Служительный храм потерял все свои силы. На создание вошло щит, который должен уберечь тебя и магии камень. Я останусь здесь. Мне нужно время, чтобы восстановиться. Понятно, он всю силу потратил, чтобы защитить камень света. Через 6, 5... О, еще один атака. Понятно. О, карта. Еще есть такие локации. Интересно будет, что ли? Можно так использовать. Я разрушил игру, короче говоря. Да ладно, так неинтересно. Уже я победил. У меня уже 80. Ты слишком громкий голос. Ты слишком громкий голос. Ну что, погнали туда. Там что может быть? Противники. Давай их убивать будем. У меня, как понял, у меня очень мало энергии. Вначале было много. Почему? Неизвестно. Я думаю, это начальный такой бонус было, чтобы мы сразу же не сдохли. Я обрадовался, что у меня будет так много. Освободим. Кто будет хрюк? Слава богу, хотя кто-то является мне спасителем. Это пришло, нагнали на меня страху. Прикольно. Нет, прикольно. Вот так может телепорт. Он продает технологии. Понятно. Броня. Давай купим броню. Я сразу же не говорю, сразу же купим броню. Сразу же вот здесь поставим, чтобы это была как броня, которая защищает нас от бесконечности. Подождем волну. Мне не нравится волна. Погнали вниз. Храм. Я запутался. Я же на новом персонаже думаю, удвоение оружия. А он стреляет, мол, он всегда... Вау, оружие какое-то. Что-то слава. Еще один оружие. Мне не нужно, у меня нормальное оружие. Я здесь оставил свою базуку. Где он? Магию будем использовать. Ого, так мощно магия. 12. Вот здесь написано. Прогресс зачищения. Через 9 минут 8 будет нападение. Ладно. Нападение подождем здесь. Вторая волна. 1 и 2 волна. Опыт. Вот у меня есть опыт. Нормально. Что будет делать? Я вот здесь буду сидеть. И погнали. Я защищаю всех. В смысле? Почему не пробивает этот щит? Это не по плану. Они пробуют этот щит. Это что? Он только из атак защищает? И все? Ну, я думал, что он защищает от врагов и отталкивает врагов. Я не так понял, короче. Это что? Здесь все наше оружие. Вот это оставлю. Нет, это нормально. Уху, можно объединить все оружия. Ну как это за хранилище? Он сам идет. Давай объединим. Рогу. Эй, я что-то использую. Он стреляет сверхковыми атаками. Понятно. Вот здесь какой-то кристалл. Погнали, то пойдем, что там есть. Вниз. Там какой-то портал, не знаю. Не хочу красный тем более. Давай убьем. Моя магия очень мощная. Моя ульта это молния. Значит, я... Уровень 1? Запас здоровья. Я думаю, увеличение запас здоровья так нормально будет. У меня 11. Вот тут какое-то копье от нее. Я стреляю магией. Я владею магией. Так, хорошо, что я много вещей открыл.
Ты кто, чел? Тебе надо 15 машин? Потом вернусь, короче. А, он потом будет добывать. Это шахта, понятно. А где атака? Вот портал открылся. Один. У меня нормальное количество оружия. Магия, получите. Давай подождем здесь их. Вот, начали нас атаковать. Молния, получите. Удивительно, что это у нас это оружие берет один энергии, а первый наш самый первый персонаж берет 0 атак. Почему так сделано, не знаю. Я как понял, это ферма золота. Осталось золото рудей 652. Он добывать будет за нас. Понятно. Еще один клетка. Погнали там, что может быть. Атака. Отравление у меня. О, я сейчас заметил. О, ну да. Неожиданно. Убиваем их. Короче говоря, мне интересно, что будет на конце. Какой босс, супербосс, король зла или князь тьмы такой, какой-то будет босс. Мне интересно, какой. У меня 9! У меня 9! А, не, один бронет. Фу ты, какой 9. Какое-то оружие выпал. Объединим потом. Еще один уровень. Скидка 50%. Я просто рандом нажал. И 50% увидел, и я думаю, я понял, что это скидка 50%. Ты кто такой? Наконец-то тот здесь, а я где же останел? Мне дали какой-то... О! Сейчас начнется битва. А, мы уже телепортировался. Вот все. А, какой локация мне открыли? 2-1? В смысле 2-1? Понял. Да. Неожиданно выходят новые локации. А такой магии. Я не хочу накопить свою энергию. Смотрите, у меня больше стало. Значит, чем больше уровень у меня, чем больше у меня... Короче говоря, больше у меня вещей. О, меня прокачает. Удивительно. До 6 уровня оно взял мои все монетки. Побежали туда. Мне интересно там, что может быть. Почему разная музыка здесь происходит? Неинтересно мне. Ой, я думал сейчас двойное оружие снова. Запутываюсь за персонажами. Их ульта разная просто, короче говоря. Их супер спас. Не заморозить. Магия, молния. Молния. Магия, молния. Меня снова замерзли. Где? Сверху. Сверху. Я увидел от карты, короче говоря. 2? Какой-то усиленный босс был. Вау! Где я? Я запутался. Где я? А, вот я. Вау, еще какой-то топор. Сверху здесь. Я увижу всех противников. Через 9 минут какой-то битва будет. Чё? Ну сколько здесь уже 0 секунд началась новая битва, а у меня нет ни одного оборонительной брони. Нет! Какой? Погнали базу! Мумия! Вы кто такие? Мини-челики. Магия. Вот такие шары, только им наносится магия. Магия с ними наносится. Я думаю, здесь нормально, здесь хорошо. То есть, знаете, я возьму какой-то оборонительный... Это кто? База ФПС. А ну что делает?
База ФПС, режим бомбардировки. Нормально, вот здесь. Да, нет, не вот здесь. Я хотел на... Ну где? Сверху хочу, вот здесь, да. Нормально. Погнали накопить немножко еще. О, у меня так много оружия накопилось. Сколько у меня оружия накопилось? Мне интересно. Погнали посмотрим. Сколько времени? 15 минут. Это все мое оружие. Давай 3 легендарки объединим. Давай. Я какой-то говно выделил большой успех. Какой-то, я думаю, какое-то изичное оружие вышло. У меня только штурмовая ракета. Поставлю. Вот это объединим. У меня вышел посох. Копье какой-то. Объединим. Я не того хотел объединить. Ладно, использовать. Не то. Использовать где? Вместо вот этого оружия. Нормально, он скоростное оружие. Скоростное. Давай вверх пойдем в ад. В адскую сторону. Ледниковый период есть еще адский. 26 урона, так много. Самонадеянный. Не. Я хорошо, я объединил это. Это же просто я имба вышел нам. Джекпот. Но не настолько, им нужно много времени, чтобы... Много на углу спрятался, да? Ладно. Я закончил как раз это бой. Пойдем заново. Осталось несколько минут. А где мои показатели денег? А, вот. Вы заряжены! Я понял. Когда они фиолетовые, им наносится урон магии, а когда они желтые, им наносится урон обычных оружий. Понятно. Я зря трачу так много своих энергий. Почему мне надо? Какой-то инопланетярий. Не понимаю, кто такие. Чимбари. О, здесь еще есть призинг, но... Так много ресурсов. Погнали в ад, там легко было. Ты больно найдешь. Вот эта линия, значит, противника выйдет из аду. Как раз. 63, 62, погнали. О, здесь еще оборот. Рандомный вещь. Не, погнали сразу же. Я хочу в какую-то тюрьму. Там я найду какого-то друга или какого-то персонажа, который может мне продать разные вещи. Какого-то торговца, да, короче говоря. В смысле? Должен магия? О, мне урон нанесся! Да ты... Спасибо, божество! Кто меня обидел? Магия! Рукой убил. Почему они невидимы? Я не вижу их. Вот. Все щитлы уничтожены. Какой-то дровобик, я знаю, это дровобик. Он стреляет несколько гигантскими снарядами, которые уничтожают все. Еще какой-то ультимативный посох. Я как маг объединяю себе. Он создает моего клона. Все. Меня никогда не остановить. Освободим кого-то, кто ждет нас. Он знает, дружок, ну какой, то я же заждусь, ха-ха-ха-ха. Какой-то имбалансный вещь у меня. Понятно, я могу бесконечно это оружие использовать, потому что когда я нападаю, когда стреляю, в какой-то момент меня может зарядить это, становится моя энергия. Ого, так долго уже меня снимаю. Стреляем, молния, на-на-на-на, стреляй, посох двойника. Все, я победил. Это очень много. Длинный ролик получилось. Нет, не длинный, уже 20 минут. Ладно. Это интересно. Кто хочет продолжение, подписывайтесь на канал и поставьте лайк. 3 лайка выйдет продолжение. И
Всем пока. Подпишись на канал и поставь лайк.